Вирус приобрел а, другие качества, он стал а, более заразным и более смертельным. Его способности вызывать тяжелые случаи с витальным исходом а, в 1,6 раз превышают первоначальный штамм. Что касается нашего регионального уровня, я не вижу, чтобы голос медиков каким-то образом учитывался, и где бы у нас была стратегия. Потому что все же говорили, год об этом говорили, что это надолго, что если ничего не делать, это может продлиться несколько лет. Это история. Что с вакцинацией у нас? Мне кажется, что информационная политика провалена, сам процесс закупок вакцин непонятный. Почему эта вакцина никакая другая, почему так поздно и много-много другое. Есть масса вопросов. То, что у нас в стране доступность консультации врачебной... Не все идеально, многие недовольны. Назначение по три антибиотика с начала коронавируса это скорее минус, чем плюс. Но поскольку наши доктора начали отслеживать, во-первых, пульсоксиметрию стали рекомендовать, стали назначать гормональные препараты. Вот эти пациенты, которые не такие тяжелые, чтобы для госпитализации, но в то же время нуждающиеся в терапии, мне кажется, что мы какую-то часть уберегли от госпитализации. Это первое. Второй момент. За счет того, что открыли дополнительные койки, да, то ну, пусть с опозданием, закупили концентраторы, провели кислород. Если посчитать, то я думаю, наверное, мы там имеем определенное количество потерь, которых могло бы не быть, если бы мы подготовились до того, как увидели эту проблему осенью. Что наибольше вас турбуе, дивлячись на наступный год, который пришел? Мы не делаем выводы из ошибок. Мы хвалим себя, мы такие молодцы все мы делаем классно, мы все справляемся, у нас все под контролем. Мы допустили огромное количество ошибок и никакого анализа. Я считаю, это самый большой выклад. И, конечно же, отсутствие реальной картины. Вот вам достаточно, как журналисту, почему-то данных лаб-центра. Мне, как врачу, недостаточно чтобы понимать, что происходит. Где вы берете эту информацию? Нигде. Ее нет. Ее нет.